Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Камшикшара. Здравствуйте. И сегодня в выпуске. Продолжаются выездные совещания Снабжания в районы республики по итогам деятельности за 6 месяцев. Министр иностранных дел Инал Ардзенба встретился с художественным руководителем культурного центра «Сириус» Хансом Йоахимом Фрай. В Сухумской горской школе после капитального ремонта открылся IT-класс. Президент Аслан Бжаня провел выездное совещание с активом Галского района. В совещании также приняли участие премьер-министр Александр Анкваб, руководитель администрации президента Джансух Нанба, министр внутренних дел Роберт Киут, члены правительства, общественность. На встрече был представлен отчет о проделанной работе за первое полугодие. Перед началом совещания Аслан Бжаня осмотрел Центральный парк в городе Гал. По итогам первого полугодия объем поступление в бюджет составил более 32 миллионов рублей, при плане более 22. План выполнен на 143%. По сравнению с первым полугодием прошлого года налогов и других платежей поступило на 8 миллионов 542 тысячи рублей больше. Расходная часть бюджета Галского района за первое полугодие исполнена на 101,8%. За отчетный период в Галском районе зарегистрировано 25 преступлений, из которых 20 раскрыто, что составляет 80% раскрываемости. Подводя итоги совещания, президент отметил необходимость создания рабочих мест в республике. Аслан Бжаня подчеркнул, что если лица, которые взяли в аренду предприятия, не будут работать эффективно, то с ними не следует продлевать договорные отношения. Нужно искать тех, кто сможет работать лучше. Глава государства отметил, что необходимо выровнять экономический потенциал районов. Те тенденции, которые обозначились, выполнение плановых показателей, появились предприятия в области сельского хозяйства. Вот такие маленькие ростки, это, конечно, хорошо, но этого мало. О чем бы я хотел вас попросить? Вот основа экономики Гальского района, если не говорить о таком крупном предприятии, как Ингургэс, это, наверное, сельское хозяйство. В советское время здесь были предприятия сельского хозяйства, в основном, которые специализировались на выращивании цитрусовых. Я так понимаю, что эти предприятия сегодня находятся в аренде, правильно? Все наверное. И, наверное, это нормальная практика, когда предприятие находится в аренде. Вы там проанализируете, насколько все это работает эффективно. Сколько корней было в советское время, какая была урожайность, сколько людей на этих предприятиях работало, насколько компании, которые взяли в аренду, этим управляют эффективно. Я соответствующее поручение дам правительству, мы как-то на эту тему говорили, и Министерству экономики, и Министерству сельского хозяйства, вам как главе. Давайте вот эти предприятия, которые в аренде находятся, сделайте так, чтобы они работали эффективно. Но можно же цифры провести, анализ, какое количество земель у них в аренде, какая урожайность, сколько они платят. И если к этому подойти разумно, вы поймете, что эти предприятия должны работать на другом уровне. Тогда в районе будет денег больше, у самих предприятий появятся возможности. Если требования не ужесточать, все останется так, как было, ничего не поменяется. А бывают такие случаи, когда арендаторы неэффективно этим пользуются. В нашей практике это сплошь и рядом. Нам, наверное, нужно будет подумать всем и в правительстве, и здесь, во всяком случае, тем министерствам, которые за это отвечают, чтобы их стимулировать, рост производства. Какие механизмы? Надо продумать. Константин Эдуардович, когда мы приедем сюда в следующий раз,
я бы хотел услышать о том, что в этих предприятиях, которые находятся в аренде, в июле 2023 года было там 10 тысяч или 15 тысяч корней. В июле 2024 года их стало 20 тысяч, что люди начали вкладывать туда деньги и развивать эти предприятия. Никаких проблем. Мы же имеем возможность сравнить. Вы же люди образованные. Там, посмотрите, как работают на землях в сопредельных территориях. Если земля не будет кормить жителей, то как обеспечить материальное благополучие наших граждан? Руководители выступали, жаловались и говорили справедливые вещи. Нет там техники для коммунального хозяйства. Необходимо отремонтировать отделение в больнице. Необходимо повысить заработную плату многим. С каких источников это взять? В каком месте лежат эти ресурсы? Они лежат в наших землях, которыми мы не научились грамотно пользоваться. У вас проживает 30 тысяч населения, правильно? Трудоспособное наверняка 1015. Задействовано, наверное, в экономическом секторе сколько? 5 тысяч. Вот 10 тысяч людей. Гальцы всегда славились тем, что они любили работать. Эти люди не имеют работы, потому что и хозяйствующие субъекты, и власть соответствующих условий не создала. Это наша с вами компетенция. О чем я хотел бы попросить руководителей местных, работать в режиме более динамичном. Более динамичном. Вот эти хозяйства, которые работают в аренде, картину узнать на местах. Почему столько? Сколько денег они реинвестировали? Вы должны знать их бухгалтерию, потому что это ваше предприятие, оно государственное, находится в аренде. Почему, если можно заработать 5 рублей, он зарабатывает 1 рубль? Кто ему разрешил так пользоваться государственным имуществом? Расширенный репортаж о рабочей поездке президента в Галский район смотрите после выпуска новостей. 5 августа Министерство культуры совместно с администрацией Галского района проведут в городе Гал концерт с участием районных творческих коллективов и сельскохозяйственную ярмарку-продажу. К участию в ярмарке приглашаются все желающие – художники, ремесленники, владельцы фермерских и личных хозяйств, а также индивидуальные предприниматели и юридические лица. Заявки принимаются до 1 августа. Аслан Бжаня также посетил с рабочей поездкой Ткорчалский район. Перед совещанием с активом района глава государства посетил бывший цитрусовый совхоз Аяйра. 300 гектаров земли арендовала предприниматель София Бигвава. Она рассказала президенту, какие работы уже провели, сколько саженцев высадили и какой урожай планируют собрать. Затем Аслан Бжаня посетил хозяйство в селе Кохора, где выращивают голубику. Под эту ягоду в 2019 году было отведено 8 гектаров земли. По словам предпринимателя Айланы Джопо, первый урожай голубики был выращен в 2021 году. Прошлогодний урожай составил 7 тонн, а в этом году он вырос в 2 раза – 14 тонн. Предприятие ориентировано на экспорт в Россию. Затем в администрации Ткорчалского района состоялось совещание с активом района. На повестке дня вопросы финансово-хозяйственной деятельности, результаты деятельности районных отделений Министерства внутренних дел филиала Черноморэнерго. Прежде чем приехать сегодня на совещание, я посетил 2 сельхозпредприятия в вашем районе. Оба предприятия относительно новые. Там работают люди, энтузиасты. Я просто не ожидал от этой девочки молодой Иланы Джопо. Я слышал, что она этим занимается, но когда я увидел то, что она делает, я понял, что все зависит от целеустремленных людей, от людей, которые хотят иметь результат. Небольшое, может быть, пока предприятие, в которое вложено огромное количество любви, пота и труда. И очевидный результат. Городская девочка, хрупкая, женщина, значит, создает предприятие, и эти предприятия, начинают работать. И успех у нее будет гарантирован, потому что она
не ленится, встает рано утром, ложится поздно вечером. То же самое рядом, тоже женщина восстанавливает предприятие, красивейшие места. Все, что заросло бурьяном. Очевидно, что у нашего государства с вами нет свободных ресурсов финансовых. Нам нужно привлекать в эти отрасли деньги. Нам нужны финансовые инструменты, которых мы не имеем. Поэтому государство проводило в лице президента и его команды и проводит политику привлечения инвестиций. Тут мы сталкиваемся с очень серьезным сопротивлением, с очень серьезным непониманием. Репортажи о рабочей поездке главы государства в Тхорчалский район смотрите в ближайшем выпуске новостей. В медиацентре МИД Абхазии прошла встреча министра иностранных дел Инала Ардзенба с немецким и российским музыкальным менеджером, художественным руководителем культурного центра «Сириус» Хансом Йоахимом Фрай. Обсуждались вопросы реализации совместных гуманитарных инициатив, в том числе проведения в Сириусе мероприятий, связанных с Абхазией. Ханс Йоахим Фрай отметил большой потенциал республики и подчеркнул, что будет сотрудничать с нашей страной. Большое спасибо за уделенное время. Для меня большая честь находиться в Абхазии. Официально я здесь нахожусь впервые, но в частном порядке я уже приезжал в Абхазию. Мне очень нравится ваша страна. У вашей страны огромный потенциал. С одной стороны, я как художественный руководитель центра «Сириус» нахожусь здесь, в Абхазии, в этом качестве. С другой стороны, учитывая, что у меня два гражданства, российское и немецкое, я также представляю фонд, который называется «Моссотрудничество». Поэтому я очень рад сотрудничать с вами, с вашей страной, с точки зрения культуры, создавать, строить культурные мосты, что в конечном итоге приведет к культурному, экономическому и гуманитарному развитию. Я с удовольствием воспользуюсь тем временем, которое мне здесь предоставлено, и убежден, что мы придем к конкретному сотрудничеству. Приезд в нашу страну Ханса Йоахима Фрая стал возможным благодаря работе представительства Абхазии в Германии и лично официального представителя МИД Абхазии ФРГ Хиблы Амичпа. Как она сообщила нашей редакции, Ханс Фрай также встретился с министром культуры Дауром Ковы. Позже запланирована встреча с президентом республики Асланом Бжания. В ночь на понедельник Крымский мост был атакован двумя украинскими беспилотными надводными аппаратами, сообщает Национальный антитеррористический комитет России. 2 человек погибли. Также пострадала несовершеннолетняя девочка. Она находится в реанимации. Информация о повреждении опоров не подтверждается. Обследование моста продолжается. Возбуждено уголовное дело по статье о теракте. 1 человек погиб в результате ДТП в Гагрском районе. На автотрассе в районе села Псахара столкнулись автомобили «Лада» и КАМАЗ. Еще 3 пострадавших спасатели доставили в Гагрскую районную больницу. В результате стихийного бедствия, обрушившегося на республику 8-10 июля, в наибольшей степени пострадали город Гагра и непосредственно Гагрский район. Затопило и машинотехнологическую станцию, гараж, где стояла спецтехника. Большой урон получили и сельхозугодия. В общем, в районе пострадало 45 гектаров, из них 15 посев кукурузы и 25 многолетние посевы. Сегодня, даже если мы поедем, Лдза-Пицунда вода до сих пор стоит. Ну, местные жители говорят, раньше 2-3 насоса качали. Сегодня 1 насос, а он не успевает выкачивать эту воду, поэтому вода на полях стоит. Ну, Цандрипская зона у нас, конечно, это самое в этот раз обошлось. Просто был хороший дождь, никакого ущерба, ни частным подворьям, ни посевам, ни такого ничего не было. Конечно, я понимаю нашу МТС. У них не хватает специалистов, то есть трактористов. Всего 2 тракториста. Ну, наверное, это сегодня не престижно, что ли, механизаторов. Но я хорошо помню времена, когда здесь от механизаторов отбоя не было. А сегодня 2 тракториста. Что они успевают?
Офицерские ряды сотрудников МВД пополнили юноши и девушки из Абхазии, выпускники вузов МВД России. Выпускникам Краснодарского университета МВД России вручили дипломы в торжественной обстановке. Офицерские ряды сотрудников МВД Республики Абхазия пополнили юноши и девушки из Абхазии, выпускники вузов МВД России. Вручение диплома выпускникам Краснодарского университета МВД России прошло 13 июля. Руководители университета произнесли напутственные слова выпускникам. Почетные гости высказали слова признательности педагогам за подготовку квалифицированных кадров для органов внутренних дел. Под аккомпанемент духовного оркестра курсанты прошли торжественным маршем по Строевому плацу. Заместитель министра внутренних дел Абхазии Беслан Чкадо вручил молодым абхазским офицерам дипломы и нагрудные знаки об окончании университета. Краснодарский университет – крупный учебный, методический научный центр МВД России по подготовке, профессиональному обучению, переподготовке и повышению квалификации сотрудников органов внутренних дел. История университета представлена множеством уникальных экспонатов ведомственного музея. На основании соглашения о сотрудничестве между Министерствами внутренних дел Республики Абхазии и Российской Федерации от 11 ноября 2009 года курсанты из Абхазии получают высшее профессиональное образование в вузах МВД России. В Сухумской горской школе открылся IT-класс. В кабинете сделали капремонт, оборудовали 20 учебных мест и приобрели современные ноутбуки. С их помощью школьники будут изучать программирование, дизайн и компьютерную графику. Класс запущен при поддержке главы МИД Абхазии Инала Арценба, выпускника 10-й школы. На церемонии открытия класса была Рада Чичава. В 21 веке без развития сферы информационных технологий практически невозможно представить систему современного образования. Во многих странах мира активно осуществляется внедрение IT в процесс обучения школьников и студентов, что способствует модернизации учебно-воспитательного процесса, развитию творчества педагогов, активизирует мыслительную деятельность учащихся, позволяет проводить дистанционное обучение, развивает систему непрерывного образования, тем самым повышая эффективность образовательного процесса. Компьютеризация учебного процесса в нашей республике также рассматривается как один из актуальных факторов организации обучения. И теперь на один IT-кабинет стало больше. В помещении, где расположился IT-класс, сделали капитальный ремонт и оборудовали 20 учебных мест. Мы открыли сегодня IT-класс, там все новое и оборудование тоже, за что большое спасибо нашему выпускнику. Сейчас век новых технологий, мы должны в ногу со временем идти, и Инал Батуевич, он это прекрасно понимает. Компьютеры, те, которые у нас были, они были уже устаревшие, сложно было работать с ними, поэтому он неоднократно посещал нашу школу и знал, какие проблемы. Для IT-класса приобретены мощные ноутбуки, которые позволят школьникам изучать программирование, дизайн и компьютерную графику. Оборудованный IT-класс позволит ученикам не только полноценно заниматься любой сферой, касающейся компьютерного программирования, но и использовать современные технологии для более успешного обучения другим дисциплинам. И дети сейчас намного продвинутые, и использование компьютерных технологий – это очень важно. А что касается, например, нашего блока иностранного языка, у нас очень много заданий, вот в учебниках даже даются, где нужно найти информацию о ком-то или о чем-то. И использование компьютерных технологий очень важно. Хотелось бы, конечно, и нам, если возможно, будет часто использовать эти технологии на уроках. Это сегодня, я думаю, очень мотивирует детей. Ученики, пришедшие на торжественное открытие класса, были не только удивлены обновлением, но и крайне обрадованы. Многие из них планируют связать свою жизнь с IT-технологиями и теперь, как отметили ребята, смогут заниматься программированием в стенах школы на должном уровне. Мне очень, правда, понравился класс. Мне кажется, это открывает больше возможностей для тех, кто просто учится в школе, для тех, кто хочет углубиться в сфере IT-технологий и вообще пойти по этой сфере по жизни. Мне очень приятно, что нам сделали вот такой подарок. Будет очень хорошо, когда мы будем проводить эти уроки. Для будущих поколений тоже это будет благоприятно. Вообще оформление само очень красиво здесь все выглядит. И компьютер, естественно.
Мне все очень понравилось, очень нравится сам класс, весь этот очень стильный, минималистичный, в общем, понравилось все. Думаю, пойти как-то на 3D-моделирование. Главная цель запуска кабинета – популяризация сферы информационных технологий среди учеников. Ведь в мире, в котором технологический прогресс достиг невероятных высот, воспитание кадров для развития IT-сферы неоценимо важно. Рада Чачава, Заур Кварча, Абхазское телевидение. На перевале Пыв завершается реконструкция памятника советским воинам, павшим в битве за Кавказ во время Великой Отечественной войны, сообщает пресс-служба культурного фонда «Платформа». Реконструкция проводится в рамках историко военно-патриотического проекта «Кавказский фронт», посвященного 80-летию победы в битве за Кавказ. Открытие запланировано на 24 августа. В Русском драматическом театре имени Фазиля Искандера с большим успехом прошла премьера спектакля «Роман с кокаином». Поставленный по самому загадочному, поразительному и откровенному роману 20 века спектакль пришелся по душе абхазскому зрителю. В роли художника-постановщика выступил приглашенный режиссер Роман Кочержевский, многократный номинант премии «Золотая маска», обладатель спецприза премии «Золотой софит». В спектакле впервые использованы новые технологии и даже закуплено специальное оборудование. Зрители, не успевшие посетить премьерные показы, смогут увидеть спектакль на сцене Русдрама в августе. Ребята помогали мне в работе, и у нас было довольно мало времени на репетиционный процесс наш. И мы так отчаянно почти ночевали там в реп-зале. И ребята, и их индивидуальности, и их командная способность работать в команде очень помогала этому процессу. «Роман с кокаином» стал вот таким одним из важнейших текстов русской литературы 20 века. И просто прикоснуться к этому тексту уже, мне кажется, важная задача для театра. Чем близок к абхазскому зрителю, я думаю, всеми темами, которые там затрагиваются. Театр все-таки это преобразование на художественном уровне, разговор о проблемах, которые либо явно, либо подспудно беспокоят людей. Столичной администрации вручили благодарственные письма предпринимателям и рестораторам города Сухум, которые приняли участие в праздновании Дня города и безвозмездно угощали всех гостей праздника абхазскими национальными блюдами и яствами. Подробнее в материале пресс-службы администрации города. В этом году администрация столицы подготовила разнообразную и интересную программу для жителей и гостей республики в день празднования Дня города 8 июля. Среди них абхазское подворье Ахуашта на набережной Махаджиров. В сквере у мостика счастья открыли самый настоящий гостеприимный абхазский двор. Установили шатры с национальными блюдами и яствами, домашним вином и напитками. Тут же стоял большой мангал, где на вертеле жарился бычок. Государственный музей провел выставку «Абхазский быт». Посетителям представили разнообразие утвари домашнего обихода. Фоном звучала национальная музыка и народные песни в исполнении ансамблей «Гунда» и «Апсны фолк», которые и для делегаций российских городов-побратимов предусмотрели репертуар. Словом, в Ахуашта было все, что можно увидеть и вкусить в абхазском подворье. Администрации Сухума, задумавшей проект, гастрономическую часть абхазского подворья помогли реализовать сухумские предприниматели и рестораторы, которые выставили в шатрах все разнообразие абхазской кухни. Замглавы администрации Сухума Леон Кварча отметил, что рестораторы с энтузиазмом откликнулись на предложение принять участие в праздновании Дня города. Все жители и гости нашей столицы, которые посетили данную часть праздничных мероприятий, остались очень довольны, отметили высокое качество той кухни, которая была представлена, доброжелательность персонала, который обслуживал их на месте, и вообще в целом организации самого гастрономического, этого, ну скажем так, отделения нашего празднования нашего Дня города. Я хочу сказать, что это является яркой иллюстрацией того, каким образом бизнес и власть могут совместно работать в плане реализации различных проектов, которые направлены на развитие нашего города, и в том числе на развитие нашей страны. Хочу вам пожелать дальнейших успехов и дай Бог, чтобы пример, который вы подали сегодня, чтобы он был перенят всеми остальными, и мы также совместно могли реализовывать какие-то другие проекты в социальной, в культурной, в экономической сфере. Большое вам спасибо. В
В столичной администрации вручали благодарственные письма предпринимателям и рестораторам города Сухум, которые приняли участие в праздновании Дня города и безвозмездно угощали всех гостей праздника абхазскими национальными блюдами и яствами. «Награждаем дольше, чем они готовят еду», – пошутил замглавы Леон Кварчия, когда пришлось ждать опоздавшего награждаемого. Надо отметить, что все 8 благодарственных писем были на имя всего коллектива ресторанов – Нарта, Мухус, Гума, Анаша, работникам Апацхи, Анасы, Пиябаза, Винодельни, Алтания. Их труд был огромен в День города, потому что поток людей, посетивших абхазское подворье, требовал не только внимательности и вежливости, но и физической выносливости. Руководство Нарта делегировало в столичную администрацию старшую официантку Гунду Салакая, которая уже много лет работает в ресторане. Предприниматели поделились, что готовы и в будущем участвовать в подобных мероприятиях на радость горожанам и гостям столицы. Город предложил предпринимателям поучаствовать в мероприятии организации культурного досуга для горожан и гостей. И все сразу согласились. Город у нас развивается, и если есть возможность внести хоть маленькую свою лепту, всегда предприниматели говорят «да», мы сразу откликнулись. И если будут еще такие посылы от города, мы рады помочь. Мы хотели со своей стороны, я думаю, все мои коллеги согласятся, поблагодарить и главу администрации города, и экономический отдел администрации за то, что они дали нам, предоставили такую площадку, где мы не просто могли предоставить нашу продукцию, но и украсить в такой большой праздник наш город. Глава администрации города Сухум Беслан Эшбам, который присоединился ко встрече с предпринимателями, также поблагодарил столичных рестораторов за участие в праздновании Дня города. Хорошая такая добрая традиция, мы ее начали. За вашу бескорыстность в этом вопросе, отзывчивость, хочу еще раз всех вас поблагодарить. Огромное вам спасибо за то, что дали нам возможность вместе провести такой прекрасный праздник и участвовали. Еще раз повторю, многие говорят и думают, что все это было за какие-то деньги. Вам спасибо, что вы все сделали это бесплатно. Мы, в свою очередь, со своей стороны всегда готовы вам помочь, быть рядом. И еще раз спасибо вам за отзывчивость. Это был Петруца. Посетители абхазского подворья, горожане и гости столицы делились в соцсетях фотографиями и видео, сопровождая их словами благодарности за такой красивый и вкусный праздник. В связи с чем на встрече была озвучена идея сделать мероприятие Апаашта ежегодным. Амра Амич, Алексея Гухава, пресс-служба администрации города Сухум. Очередной успех наших юных теннисистов. Сабрина Анба стал победителем турнира российского теннисного тура 3Б категории «Играем на высоте», который проходил с 10 по 16 июля в Краснодаре, сообщает Госкомитет по делам молодежи и спорту. Сабри выступал среди юношей до 13 лет. Также он стал бронзовым призером в миксте. Тренирует директор Республиканской теннисной школы Абхазии имени Арзамета Тарба, мастер спорта Абхазии по теннису Элизабет Акуция. А сейчас прогноз погоды. По сообщению Гидрометцентра, во вторник, 18 июля, на территории Абхазии ожидается небольшая облачность, преимущественно жаркая погода без осадков. Температура воздуха ночью плюс 17-22, днем плюс 25-30 градусов. Температура морской воды плюс 25 градусов. И на этом наш выпуск завершен. Спасибо за внимание. Всего вам доброго.